Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Тема сегодняшнего урока – творительный падеж. На казахском – көмектесептік. Көмектесептік отвечает на вопросы кіммен, кем, чем, немен, чем, с чем. После звонких ж, з добавляем окончание бен или же бенин. После глухих, после б, в, г, д добавляем окончание пен или пенин. После гласных, сонорных, а также после притяжательных окончаний третьего лица добавляем мен или же менин. Следует отметить, в основном у нас употребляются три окончания мен, бен, пен. А менин, бенин, пенин в основном употребляются в поэтических произведениях. Давайте теперь посмотрим, что обозначает творительный падеж. Первое обозначает совместное действие. Например, Ажар анасымен келді. Ажар приехала с мамой. Здесь она корень с притяжательным окончанием третьего лица, потому что мама принадлежит ей, а мен окончание творительного падежа. Творительный падеж обозначает, с помощью чего производится действие или же орудие действия. Например, нанды пышақпен тураймыз. Хлеб режем ножом. Корень пышақ, нож. Пен окончание творительного падежа. Здесь оно показывает орудие действия. Құлақпен тыңдаймыз, көзбен көреміз. Ушами слушаем, глазами видим. Творительный падеж обозначает еще средства передвижения. Например, жұмысқа машинамен барамын. На работу поеду на машине. Ол кеше поездбен келді. Он вчера приехал на поезде. Көмектесептік обозначает место, по которому осуществляется действие. Например, жолмен жүріңіз. Идите по дороге. Үйдің арасымен өт. Пройди между домами. Здесь үйдің арасы переводится между домами. Творительный падеж еще показывает, во что одето лицо. Например, далаға көйлекпен шықпа. Күн суық. Дала переводится степь и еще в разговорной речи улица. Поэтому это предложение переводится: не выходи на улицу только в одной рубашке или в одном платье, потому что на улице холодно. А ответ будет: жарайды, күртемен шығамын. Хорошо, надену куртку. Но дословно она переводится: выхожу с курткой, но означает, что человек наденет куртку. На этом мы сегодняшний урок завершаем, а в следующий раз у нас будут другие темы. Поэтому не пропускайте уроки, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до следующей встречи.